Audio Jungle. Приветствую вас, друзья мои! Меня зовут Степан, Очаг Бай, и мы приехали отснять очередную печку. Мы находимся в одном очень живописном месте. Отсюда не видно, что оно живописное, но вообще кругом леса. Это Вилейский район, не очень далеко от Молодечно. Есть такой очень интересный дачный поселок Плесы. И вот, насколько я не сильно жалую дачные поселки, ввиду того, что тесно, вот здесь чувствуешь себя довольно вольготно, потому что выходишь за забор, и там очень хороший, очень чистый, красивый лес, где много грибов, ягод. В общем, здорово, здорово. Лето можно проводить в Беларуси смело. Приехали мы сюда, чтобы отснять печку. Показываю, давайте начнем, наверное, с дымохода. И по ходу вам все расскажу и покажу. Итак, вот дымоходная труба. На этой улице, как нам сказали, она тут первая. Труба из нержавейки, это сэндвич. Производит его российская компания Ферум, она же Крафт. Вот. Там вы можете увидеть гидроизоляцию красную, такую силиконовую. Над ней, видите, прямо над гидроизоляцией стоит такой хомутик, юпочка. Это для того, чтобы изоляция просто дольше прожила. Ее не порвет при первых морозах. В общем, служить будет долго. Значит, верхний наконечник, зонтик, максимально возможная, наверное, для этого дома высота трубы. Здесь вряд ли есть 5 метров, собственно, сколько есть. Растяжки сюда ставить не надо, крыша не очень крутая у этого дома. Вот. Домик очень-очень компактный. Так, откуда еще, с какого ракурса снять вам, чтобы показать. Значит, хозяйка сообщила нам, что 31 квадратный метр это общая площадь вместе тут с коридорчиком, с верандой. Вот, а топить надо, в общем, и того меньше. При выборе печки долгий был мучительный выбор, потому что есть такая особенность, когда люди приходят в магазин, то говорят, что ой, такая маленькая печка, не-не-не, нам бы что-нибудь побольше. И я всегда говорю о том, что печка в домике дачном будет смотреться совершенно по-другому. И она будет скорее не маленькой, а компактной, но огня будет достаточно. Если мы посмотрим на трубу, сейчас вы все увидите, там и печку, вот, и много или мало она места занимает. Если вы посмотрите на трубу, то вы дыма не увидите, но печка уже топится, потому что мы, маньяки, приехали, как всегда, со своими сухими дровами, и поэтому дыма не видно. Сейчас лето, и не холодно, и больше 20 градусов, поэтому мы, может, не совсем правильно делаем, что печку тестируем, но не будем ей давать экстремальный режим. Пойдемте внутрь, пойдемте на нее посмотрим. Возвращаемся. Буду знакомить вас с печкой. Вот такая вот небольшенькая печуха. Вот, называется она Супермакс Верде. Верде с итальянского зеленый. Темно-темно-зеленый цвет, совсем не кислотный. Вот. Печка, как видите, действительно компактная здесь стала. Я покажу, попозже немножко выйду на веранду, покажу, что здесь стояло. Здесь стояла старенькая буржуйка, стальная, да, если не ошибаюсь, да. Вот, и она была выведена
вот сюда, вот в это отверстие. Вот, мы так немало ужаснулись, потому что здесь ДСП и одностенная труба проходила через вот это перекрытие. Ну, слава богу, печка, дом не подожгла. Вот. Но, естественно, мы порекомендовали использовать более безопасный вариант. Это сэндвич. Вот, утепленную трубу. Как видите, отступ от потолка где-то порядка 40 сантиметров, 50. Декоративный лист. Там стоит проходка через потолок 50 на 50 или 55 на 55. Заполнено это все не горючей ватой базальтовой или каменной сверху. Вот. Ну, верхнюю часть дымохода вы видели. Здесь черная труба на первом метре. Сначала с печки установлен шибер, а потом черная труба. Особенность в том, что эта труба она не меняет цвет. То есть можно было поставить и более дешевую одностенную нержавейку, вот, но она была бы цвета такого, цвета побежалости. Или сизый, там, коричневый, в зависимости от того, кто как топит. Вот непосредственно огонь. Давайте спросим у заказчицы, достаточно ли вида огня. Отлично. Да? Ну, неожиданно отлично. Не обманул. Не обманул. Вот в присутствии заказчицы, не даст соврать, я уговаривал людей от более дорогой печки с большим стеклом. Вот, потому что, ну, мало того, что экономия денег, которая там для белорусов сейчас актуальна, вот, второй момент с печкой с большой камерой горения, а это обязательный атрибут, если у вас огромное стекло, то, ну, и, соответственно, и камера для дров будет большая. И фактически вы получаете печку переразмеренную, и она будет жарить так, что там через полчаса 30 градусов, вы вроде у огня хотите посидеть, а сидеть у этой печи невыносимо. Вот, поэтому, как поляки говорят, что занадто то не здорово, и иногда стоит прислушаться и выбрать действительно печку, которая по габаритам именно то, что надо. Ну, для кого-то ее придумали, и поверьте, не для закутка 3 на 3. В общем, на наш взгляд, печка вот как раз на своем месте. А вот, кстати, интересный момент, я сразу не обратил внимания, шторы, они находятся не очень далеко от печи, вот, и актуально, греются они или нет. Ну, во-первых, они не греются, вот вообще не греются, я сейчас тут рядышком стою. Ну и во-вторых, надо отдать этой печи должное, у нее здесь кожух металлический, стальной. Там есть прослойка воздушная. И эта особенность позволяет печку ставить несколько ближе к стенам, чем если бы печка была чугунная. Сзади, ну, так как дом каркасно-щитовой, он обшит сайдингом, то мы решили, естественно, стены зашить, утеплить. Дальше они будут декорироваться, скорее всего, там или кирпичом, или камнем декоративным. Значит, отступ от стены сделан, и за этим гипсокартоном жаропрочным находится вата. Чем отличается жаропрочный гипсокартон от обычного? Он просто более жесткий. Здесь в составе есть армирующее волокно, и тот, там стеновой, потолочный гипсокартон тоже не горит. И вы, ну, если вдруг у вас есть остатки и не хотите покупать, то можете его использовать. Просто этот материал будет немножко жестче. Итак, стена защищена. Ну и вот с полом решение было таким. Положили плитку. Вот буквально там 10 минут назад заказчица сказала, что спросила на керамине некондицию. Ей выдали ящик за 13 рублей. Всего белорусских. Плитки, некондицию так обнаружить и не удалось. В итоге здесь очень приличного, я бы сказал, красивого цвета плитка. Современная такая, под камень, под бетон лежит. Очень здорово смотрится.
Устанавливал наш специалист и плитку, человек, с которым мы сотрудничаем. Не всегда это получается, не просите нас в каждом доме плитку укладывать. Это довольно долгий процесс, и каминщика задержать на день на объекте для того, чтобы выложить метр квадратной плитки, просто не всегда получается. Так, из вообще таких давнишних вопросов вот что хочу показать. Было, к слову, самому интересно. Всегда заказчикам говорил: нет, не волнуйтесь. Смотрите, вот здесь на верхней крышке есть отверстие. Вот, видите, такая дырочка небольшая. И под плиту. То есть здесь можно поставить там чайник, сковородку, что-то разогреть, вскипятить, это без проблем. Если вдруг там газ в баллоне закончился или электричества нет, то еда будет теплой. Значит, вопрос был всегда в чем? Может, дым отсюда идет? Давайте проверим. Я пойду даже на больший эксперимент. Я уберу отсюда плиту и покажу вам, что дым отсюда не идет. Огонь находится вот там внутри, и зуб пламя-рассекатель расположен таким образом, что гарантированно эта печка не дымит. Дымить она может только в случае, если нету тяги. Но тяга не печка тягу создает, а дымоход. То сама по себе печка работает прекрасно, дыма нигде здесь нет. Разогрелась она круто, прыгать на нее, конечно, не надо, руками трогать. Давайте покажу вам, что в ней вообще есть такого интересного. Первый рычажок внизу, вот этот, этот рычаг, который двигает колосниковую решетку. Я не знаю, видно? Да, внутри видно, что шевелится. В общем, когда остается мелкий пепел, вы дергаете за эту ручку, можно прямо в процессе горения, и пепел падает в зольный ящик. Сейчас я покажу. Зольный ящик довольно большой. Вот, видите? Огромный. И вот то, что я настрясал, вон оно там светится внизу. Так, все видно. Кстати, несмотря на то, что дымоход вряд ли превышает там где-то 4 метра, печка не дымит при открытой дверце. Хотя мы не рекомендуем использовать печи камины именно с открытой дверцей. Более того, все итальянские печи оснащены, вот здесь можно увидеть, такая пружинка, которая двери не даст держать открытой. Мы ее закрываем. Первая регулировка, это нижняя. Через 20-30 минут после начала работы печи нижняя подача воздуха вам уже не нужна. И весь основной воздух для горения должен в печь поступать сверху. Поэтому безжалостно ее закрываем. Сейчас пламя потихонечку начнет становиться более спокойным. Наверное, А вы заметно. слушаете, як тут тепло стало. Тепло, жарко даже. Но лето на дворе. Так я ж вышла на улицу, мне холодно, воздуха. Вторая регулировка, которую вы закрываете в этой печи, это шибер. Он находится вот здесь сверху. Оп. Пропал такой немножко гудящий звук, который, это когда тяга довольно сильная в дымоходе, то есть такое немножко завывание. Обратите внимание, что горение очень сильно изменилось. Стало заметно медленнее. И видно, как работает вторичный дождь газов. Вот там на задней стенке такие вот всполохи, такие круговые. В общем-то, вот в этот режим, если вы переведете печку, то она на одной загрузке может работать вот как раз эти от 1,5 до 3 часов. Если загрузите полную топку дровами, то работать, наверное, будет еще дольше. Значит, последняя регулировка, которую вы можете закрыть еще дополнительно,
переведя печь в режим там, экстремально такого длительного горения, это верхняя вот эта подача. Я сейчас продемонстрирую. Мы ее закроем, и пламя практически погаснет через какое-то время. Совсем замедлится. И в этом режиме печка может работать там действительно где-то часов 5-6, даже вот с такой вот маленькой камерой горения. Но есть побочный эффект у этого режима. Значит, мы перекрыли подачу воздуха на стекло, и через час, если мы вот так вот на сухих дровах ее перекроем, то все равно начнет запотевать стекло, оно будет черное. Хотя, если вы приезжаете там в серьезный мороз зимой, и задача у вас, чтобы печка работала ночью как можно дольше, чтобы не вставать, то вы можете этим режимом воспользоваться. Вот. Ну, печка уже разогрелась, поэтому все горение происходит на дожиге газов. Вот там вот эти вот всполохи. Но горение очень медленное, и дрова тут не полыхают. Я очень быстро вот продемонстрирую, как возвращается режим интенсивного горения. Вот, насколько он вам что-то доступен. Оп, опять слышим гул. И печь очень быстро начинает разгораться. Ну, здесь довольно жарко возле печи, хотя стоит отметить, что если бы печка была вот полностью чугунная, то возле нее я бы вот так вот не посидел. Ну, было бы еще жарче. Ну вот опять огонь разгорелся. Где-то, наверное, минут 40 печка уже работает. Ну, видите, чистенькая. Раскрываю опять нижнюю подачу. Вот так примерно и оставим. Ручка нагрелась. Она пластиковая, но она не поплывет. Не было у нас таких претензий к ней. Вот. Но нагревается она прилично. Наверное, каким-то быстрым движением я вот могу открыть дверь. Но это неудобно, рано или поздно кто-то обожжется, поэтому лучше всегда иметь какую-то перчатку. Здесь рядышком, такую строительную, хорошую, махровую. Открыл, закрыл, и руки целые. Ну и подбрасывать дрова, опять же, удобнее, не обжигая руки. Видите, она и отсюда отлично. Вот с кровати, да. Когда будет лежать, пожалуйста, Да, и смотрите на огонь. Она смотрится классно. Пакет. Ну еще камушек. Да, я думаю, что если за лето не успею, то в сентябре обязательно сделаю. Я буду стараться, может, даже в августе. На всякий случай скажу для людей, я не агитирую вешать шторы рядом с печкой, боже упаси. В данном случае просто констатирую факт, что штора действительно не нагрелась. Разговаривайте. Не, я просто боюсь, что вам... Вы знаете, что, Степан, мы их уберем отсюда. Я повешу одну, другую, и она широкая будет, но она будет на той стороне, и когда надо, она будет закрывать. Степан, чай. С удовольствием. Наливай, Настя. С сахаром или без? С сахаром 1 ложку можно. Ну, чтобы вы видели, да? Давай, наливай. Как багажник у тебя открывается. Я сюда. Ну, ты... Когда будете выбирать печку, задайтесь все-таки вопросом, надо ли вам печка функциональная для отопления, чтобы огонь был виден, там, возможность готовки была, и при этом вы сохранили бюджет,
или вы все-таки упретесь в пожелание большого стекла. И в итоге вот этот вот один единственный момент выбора печи может очень изменить картину, и вы не всегда получите то, что хотите. Выбор, конечно, остается всегда за вами, но вы всегда можете обратиться за советом. Меня зовут Степан, Очаг Бай. Ждем вас в магазине и приятных вам покупок. Пока. Она же еще А возьми еще пару чашек, Степан, она Наташа. обвязывалась Погляди, еще что Владимир шкарпичами. Николаевич делает. Ага. Наташенька. Друзья мои, вот он, тот самый раритет, который стоял здесь. Кстати, очень интересная конструкция. Ну вот, помимо того, что это просто вот ящик, где горят дрова, ну вот, здесь, видите, такой лихой каркас, который, да, сейчас нам покажут, в котором стояли кирпичи. Такой частый распространенный запрос. А как сделать так, чтобы она тепло держала? Вот так она тепло держала. О, кстати, что такое сажа? Так, видно здесь. Надеюсь, будет видно. Или я подсвечу сейчас телефоном. И это будет интересно. О, видите, вот это сажа. И опасность как раз в том, что вот это может полыхнуть в один прекрасный момент. Поэтому вот от таких вот зарослей надо свой дымоход, конечно, беречь и защищать. Для этого и пользуйтесь сухой древесиной, и поэтому дымоходы надо чистить. А вот, кстати, что было, видите, в дымоходе. Не знаю, наверное, празднуйте еще какой-нибудь день рождения. Вот такая вот. Это асбестовая труба, часто вот распространенная. И, кстати, люди, вот, которые печку не разбирали, обязательно приходят в магазин и говорят: да у меня у соседа стоит. С виду видно вот так. Вот она стоит, обычная асбестовая труба. А внутри вот. Понимаете? В общем, нельзя так делать. Нельзя. Всем счастливо. Audio Jungle.